Привет! А ты когда-нибудь задумывался о том, что кашель – это признак аскаридоза? Дело в том, что личинки круглых червей пробираются в кровеносную систему человека, поднимаются до легких, там развиваются и попадают в бронхи. Мы их отхаркиваем, откашливаем, все попадает в ротовую полость, и мы заглатываем эту слизь. Таким образом, личинки развиваются без смены хозяев. Вот такие вот удивительные круглые черви. Запоминай, обязательно пригодится для ЕГЭ и ОГЭ.